Всем здорово, с вами Пигдон. Изначально мне хотелось сделать одну РПГшку, но из-за сложности с интерфейсом решил обновить слайм. По итогу я решил участвовать в геймджеме. Для тех, кто по какой-то причине не смотрел мои другие ролики про джемы, я объясню, что это такое. Геймджем – соревнование между разработчиками, где они делают игру на определенную тему в ограниченные сроки. Обычно они длятся 2-3 дня, но в моем случае около 8. Я зашел на Two Button Jam, ведь там был прикол в виде ограничений у игры. А именно, как можно было понять из названия, в игре должны использоваться только две кнопки. Движение мышкой использовать нельзя. 3 ноября в 8 часов вечера объявили темы для игры. Ими стали башня, сон и водоворот. Идей у меня особо не было, но где-то часа через 2 они появились. Игроку надо будет передвигаться за счет вращения водоворота, защищая его, уворачиваясь от врагов и плавающего мусора. Я пошел делать сам водоворот, который не знал как рисовать, так что рисовал с референса. Еще я сделал текстурку водички. Заставил воронку крутиться и переворачиваться по нажатию клавиши. А водная гладь теперь двигается. На второй день я рисовал перса. Я решил, что это будет пришелец, который бы выглядел как что-то среднее между слаймом из моей другой игры и осьминожкой. Игрок теперь вращается вместе с воронкой. Нарисовал еще анимацию стрельбы. Так как он будет стрелять фаерболами, я нарисовал еще и их. Хотя я не сразу допер, как настроить ему угол траектории полета при создании. Потом пошел делать коробки с патронами. Пытался понять по чужому коду, как сделать, чтобы коробка плыла и поворачивалась к водовороту, как бы закручиваясь. Ничего толкового не получалось, и коробка поворачивалась слишком резко и застревала в воронке. В итоге я просто замедлил поворот коробки, из-за чего-то поворачиваюсь с задержкой, тем самым лишь слегка наклоняясь в сторону воронки. Также сделал спам коробок и их уничтожение при соприкосновении с игроком. Потом я пошел искать шрифты для игры и баловался систему частиц в Unity. Для эффектов я нарисовал дымок и звездочку, как placeholder. Она в итоге была использована. Так что теперь при уничтожении коробки из нее идут звездочки. Потом я полвечера провозился с импортом шрифтов и поиском на форумах того, как сделать поддержку кириллицы. Хотя это вообще не будет использоваться, ведь игра вся на английском. Еще почему-то импорт шрифтов раза 2-3 крашу Unity, а сам процесс импорта занимал по полчаса. После импорта я добавил надпись с колом патронов и пошел рисовать иконку фаербола. Еще я добавил анимацию надписи для большей динамики. На третий день я дорисовал иконку главного героя для жизней. Они отображают то, сколько в тебя может попасть еще снарядов. Или мусора в воронку до конца игры. Потом я приделал сплющивание перса в анимациях. Также сделал отнятие жизни при попадании коробки в воронку. Еще я добавил строку с очками и текущим рекордом. Затем пошел рисовать врагов, а именно ТНТ-бота и турель. ТНТ-бот будет взрываться при соприкосновении, а турель еще и будет стрелять в игрока. Переделал поведение коробки и добавил ТНТ-боту, а также нарисовал эффекты взрыва. Пришлось повозиться с башней турели, так как она никак не хотела поворачиваться в сторону игрока и смотрела прямо. После врагов я начал заниматься пауэрапами. Первым стала дополнительная жизнь. Я нарисовал ее в виде яблока. На 4-й день я рисовал еще одну турель. Это был следующий пауэрап. Его прикол в том, что он спавнит турель с противоположной от игрока стороны и стреляет одновременно с пришельцем. Но есть несколько но. Первое. С ней вы тратите в 2 раза больше патронов за выстрел. Второе. При столкновении с врагами турель уничтожается, не забирая жизни у игрока. Еще нарисую металлическую коробку, которая как раз таки будет тем, в чем хранится турель. Потом нарисую бутылку с фиолетовой жидкостью. Это еще один пауэрап. Бутылка будет увеличивать фаербол в размерах. Также я нарисовал пауэрап в виде пальмового листика. Он служит для увеличения скорости вращения пришельца. Но если игрок потратит жизнь, то скорость немного уменьшится. И напоследок я начал добавлять экран геймовера и его анимацию. Для этого мне пришлось лет 100 импортировать еще один шрифт и сделать анимацию у игрока с водоворотом.
На пятый день я делал иконочки управления в уголку, чтобы было понятно, что нажимать. Также сделал кнопки на экране гейм-овера, кнопку рестарта и перехода в меню. Потом занимался системой сохранения рекорда. Затем начал рисовать обложку для игры. Я решил нарисовать сценку, где турель плывет на пришельца, пока в него летит фаербол. И все это происходит недалеко от воронки. По-моему, прикольнее всего было нарисован турель из ее подчеркнутых углов. Но в первом варианте я почему-то сделал снаряд похожий на картошку, что выглядело странно. После побаловался с затемнением вокруг игрока. Еще создал сцену для главного меню, положив обложку на задний план. На шестой день я подправлял обложку игры. Переделал фаербол и добавил бликов у турели. Далее создал кнопки игры и гайда. Над ним повесил рекорд по очкам у игрока. Еще за кадром сделал слайд с гайдом для новичков. В нем на английском написано, какие кнопки что делают и какие особенности у объектов в игре. Управление на Z и C. На Z ты либо выбираешь кнопку, либо начинаешь крутиться в другую сторону, либо зажав ее ускоряешься. На C ты либо нажимаешь на кнопку, либо стреляешь. На седьмой день я делал логотип. Да, я решил назвать игру Веру Форт, то есть Форт Водоворот. Я хотел, чтобы воронка, заменяющая букву О, как бы засосала остальные буквы в себя. Я сначала написал буквы как обычно и деформировал их, после чего вводил и дорисовал уже в нормальном варианте. Я хотел нарисовать упрощенный вариант спрайта водоворота, но понял, что это слишком трудно. Так что я поверх силуэта налепил рисунок пришельца. Затем мы займемся обновлением надписи Big Don для игры. Так, мне хотелось показать это лого при запуске. Его могли видеть в обновленной заставке у этого ролика. После пошел искать звуки. И иногда делал их вручную. На 8-й день я продолжал искать их и редактировать. Затем я добавлял звуки и скрипты для них в игру. Еще я добавлял музыку от Choose Discord сервака данного геймджема. Он мне написал зацикленную часть, которая играет в основной игре, и интро, играющее в главном меню и при гейм-овере. Девятый день, кроме звуков, я еще занимался небольшой полировкой игры и анимациями. После окончания работы над игрой я пошел делать страницу игры. Сделал билд под WebGL, чтобы можно было играть в браузере. Оформил страницу игры и понаделал скриншотов. На этом игра была готова. После я пошел смотреть чужие игры. Если бы вы были на моем Discord сервере, вы бы узнали об этой и других моих проектах гораздо раньше. Ссылка, как обычно, в описании. Сам геймджем закончился полностью 12 ноября. Я бы мог сказать оценки моей игры среди других игр, но проблема в том, что на этом джеме не было критериев оценивания, так что точно определить то, насколько хороший получился проект среди остальных, не получится. Но я хотя бы держался в пятерке популярности среди других игр на джеме, что тоже неплохо. В принципе, игра получилась неплохой аркадой. Не без нюансов. На самом деле на геймджеме также было много прикольных игр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока. Да, кстати, всех с наступающим.